Сегодня происходит выдача продуктовых наборов, которые мы получили от программы UNDP. Это программа ООН, которая реализуется благодаря финансовой поддержке церкви и святых последних дней. Выдаются продуктовые наборы. Продуктовые наборы состоят из сахара, растительного масла, консервы, рыбные консервы, крупы. Набор такой выдается разово нуждающимся. Прежде всего это многодетные семьи, Набор один набор на человека для инвалидов, для пенсионеров, для малообеспеченных людей. Это только для, для людей, переселенных из Донецкой-Луганской области. Должны получить 2,5 тысячи людей. Человек третий набор. <связи> Я из Донецка, у меня девочка инвалид детства, у меня глухой ребенок. И жили мы там, недалеко от аэропорта в Донецке. Наша школа больше там не существует, ее разбили консистентными бомбами. Насколько я знаю, сейчас перешли в другой интернат, там выделили какое-то помещение, но мы будем находиться здесь, потому что я боюсь ехать пока домой. Но очень хочется. И в свое время, получается, здесь помощь, я просто обратилась по номеру телефона, спросила, как можно помогать, потому что стыдно. Ну, просто брать стыдно. Но они сказали, что им нужны волонтеры, которые будут стоять в магазине и просить продукты для переселенцев, для зоны АТО, для ребят, которые на блокпостах, то есть для всех. И вот я два раза в неделю просила продукты, потом потребовалась помощь здесь, в самом Красном Кресте, то есть не справляются. И я два раза в неделю стою в магазине, а остальное время помогаю здесь выдавать продукты. Вот сейчас, вот до этого была помощь немецкая, как по выдавали. Mm -hmm. да. так... а сейчас сядешь на мое место, И я убегу. Контактный телефон, ну, оно Это получается, ну, по документам для работы. Да? Получается... 13, да, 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 Спасибо